Так, остановилися в Базар'янці. А, це ви через мост переїхали, вас да. пропустили, ви остановили, ви знайшли на нашки. так, да, так. Да, так. Да. Так, потом що було? Ну а там уже батя ходив, от самое. Ну, ми не не Вы же там как жили, где-то работу нашли. Работали на это самое, на частные. Каждый имел свой участок. участок. Я даже косил косой это самое. Но только я ряд шел мужчин, которые Могут, а я последний, чтобы сам... не мешать. А? не мешать никому. Да, да, да. да. Вот. Пшеницу косили. А батя, батя ветеринарный фейсер. А, так он образованный был? Ну, образованный. Семь классов. Вернее, он четыре класса, которые приравнивались к моим семь классам. Угу. 8. В новой Украинке он прошел курсы специализации. Новая Украинка это Кировоградская область. Да, да. Вот. И оказывал, кто приглашал лечить ветернарные больных. Понял. Вот. Ну, зарабатывал, чтобы что-нибудь самое. Не сидеть на, на шее на нашке наши на наши, наши, ну а мы ну, мы? бегать, а когда, самым, да, ну, случай такой. Э -э когда стали на обед после того, что костюм, вот, мне сказали, что вот подойди вон туда всего и попроси, чтобы самое, чтоб нам хоть, как не, не вина дадут, то хоть это самое... Цуйки. Водички. А, водички. Да. Ну и что-нибудь поесть, я Ну я пошел. Пошел, ворота открыты, свобода зашел. Хата открыта, свобода. Погреб открыто, все. Ну думаешь, не буду я там искал, никого нету. Ну что же осталось? Присел под забором и сижу. Жду, кто придет. Пришли к хозяева. О, поздороваюсь, Буназива бу Буназива. Да. Вот. Что сидишь здесь? Чища заища. <laughs> ну, я сказал, что пришел, что у вас там, надо было взять, говорит, и что они тебя будут ждать там с обедом, надо было взять и занести. Я говорю, так никого же нету, как же я могу взять, и тут свободно, и это действительно свободно, потому что... И наш, где я родился, такой же самое, открытое, все, пожалуйста, кто хочет, заходит в погреб, есть кислое молоком, напьешься и добрый. И так, и там. Ну, они мне да, Так вы тогда жили при коммунизме, оказывается? Так не заметили. заметили. <с Bei> Больше утверждают, что при кому... Кому... коммунизм был прибрежным. А это был 43-й год. 43-й, 44-й год. Вот. Да, 43-й год. Когда немцы отступали, то ясо Кишиневская операция была. Угу. И нас освобождали. А вы не попали на Ясо-Кишиневскую? Ну что ж не попал? Я же был, меня освободили же. Не, в самой военной операции вы не принимали участие. Не-не-не. Я боялся, чтобы меня не, не, не поймали и опять не погнали дальше. Но получилось, что постреляли трошки, а мы все спрятались на горище, за чер, на этом сам за дымарем такой толстый был дымар, за этим дымарем. Ну, если залезут, то найдут и заберут. Ну, оказывается, что уже вошли наши войска. Uh -huh. Вот. Ну и уже мы вышли освобожденные оттуда. Ну и мы дол дольше, долго там не задерживались уже с отцом. Вот. Ну, получилось, что зимой мы приехали, летом были, и... В 1944 году летом нас освободили. 1943-44. Вот. Ну оттуда уже решили выбираться. Нам сказали, что границу закрыли по Днестру. Была граница У Украины. Uh -huh. вот. А, значит, он не остается там, а нам нужно добираться с отцом на Украину. А ни никаких документов не мои. Что же быть? А поезда э, эти самые ходили э, не не товарняки? Товарняки, а? товарники, пассажирские. Товарники, товарники. Товарники прибыли на станции там. Я только не помню где. Они условно на станции прибыли. Стоял э, товарняк. Угу. И были такие большие э, вагоны. И были просто площадки. Не знаю для чего они назначались чтобы возить, uh -huh. на них была там солома немножко. Uh -huh. там мы с отцом спрятались под этой соломой. И около уже когда дошли до этого самого, нас никто не, не нашел. Мы проскочили на территорию уже Украины uh -huh. и приехали вот в эту же самую Веселинову это недалеко получается. Ну да. 100 километров вододасы проехали. А? Да. 100 километров. Да. Приехали сюда. Здесь поезд остановился. Там он не, не останавливался вообще. А тут остановился. Ну, наверное, паровоз там на заправку воды. Может быть. Вот. Но ну, а мы не вылазим. Ну, начали проверять же эти самые, потому что там на границу пропустили, а тут не, остановилось, не остановилось до этого места. Ну и начали проверять. И нас нашли, меня с отцом. Забрали обоих, притащили в военкомат. Бачу сразу, документ есть, нет. Спросили, кем работал, чем работаешь сейчас. Он сказал, что ветеринарным фейсером был, uh -huh. Записали, какую-то одежонку ему дали и забрали. А мне сказали, а ты иди, добирайся до своего села. Я отсюда до Вознесенска добирался на эти самые что бензин или масла возят бочки. На бензовозе? А? Бензовоз? Не. На, на, на этом самом... А, на бочке, на, на паровозе? Да, на этой... На цистерне, э... я понял. На цистерну, о, на цистерну. А на цистерне была эта самая такая лестничка железная. Ага. То вот я на этой лестничке и до Вознесенска. До Вознесенска не останавливается. Я прыгал на ходу, но высоко, и я с бугра так скатился вниз, но слава богу, без ничего. Вот. И вышел, а там уже спросил дорогу на Вознесенск, и из Вознесенска я шел пенсию до дома. Пришел до дома, ну, больной трошки, прумкулет, шея завязана такие, как от uh -huh. вот. Собрались девчата в вечером, хлопцы там, около моего дома. Музыка, танцы, вот так встретили. Mm -hmm. yeah. вот. Ну и сразу же, это я до, до сентября, мы добрались, я добрался до дома, потому что в сентябре я ушел в 5-6 шесть. Так, в э, пятый класс я ушел, пошел. Вот. И учился до сорок шестого года. -го вот. года а? Еще два -го года шевчились. А? два года общались Да, сорок шестой, пятый, не, пять, шесть, шесть, семь. Сорок шестой, не. Ну, Ты в каком такой, году попал домой? В 44-м? В а? 44-м. 44-45, 45-46. В 46-м году я закончил 7-ю класс. Вот. А летом в горячую пору работал на этих самых лошадях, сразу мне дали. Пару лошадей, а потом дали быков. Волы. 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 Козей по коске. Так когда дали лошадей, они спокойно стояли, залазь куда хочешь. Я залезал на забор, а потом с забора на... <свят> Но один раз получилось, что я вылетел. Они испугались, и я слетел с них сверху. И мне тогда сняли и дали быков. Чтобы не лихать, или, наверное. Ну, на быках я работал, шел. весной бароновал трактора. Трактора тогда были вот эти самые. И с шипами. С шипами вот такими. Универсалы. А? Универсалы. Универсалы. Угу. Мой дядька попал под эти самые шипы. По, -мо... по моему, Три или четыре колеса? Четыре. Четыре. Четырехколесный здесь в Березовке, по-моему, должен стоять такой трактор. В Березовке на постаменте возле училища. Наверное, да. Вот. А я вороновал, а когда выросло уже, то я косил сразу, не было комбайна, а косили косарками. Uh -huh. Такая взробленная, на косарке есть сиденье, цей трактор ее тянет, а на сиденье сидел. И вилы с двумя рогами. Крутятся эти колеса, а я между колесами этим, между этими вертушками, uh -huh. старался о, это самое, забрать это что накосило. Uh -huh. И складывал тут два-три раза, а потом скидал. А сзади женщины... Вязали это самое.